девушки. Меня зовут Елена Кучеренко. Я тренер по конному спорту и верховой езде. Мы рады приветствовать вас в нашем конном клубе «Алют», который находится в городе Харькове в живописном уголочке лесопарковой зоны. Все желающие любители конного конных прогулок мы приглашаем посетить наш конный клуб «Алют» и получить уроки верховой езды и покататься по лесным тропинкам у вас будет здесь проходить финальный конкурс. Я вам расскажу основы верховой езды, расскажу о правильной посадке, как нужно управлять лошадью, как держаться в стиле, и потом вы зададите мне экзамен. И мы выявим победителя в этом конкурсе. уроки верховой езды. Все девочки показали прекрасный результат. Все девочки научились ездить рыбки, справляться с лошадью, разгонять, останавливать и элементарные повороты на лошадях. Но лучше всего получилось сегодня занятие у Катины. ездила быстрее всех, ловчее всех и лошадь ее слушалась. Я очень-очень рада, что я приняла участие в этом шоу. У меня столько новых впечатлений. Я вообще осуществилась моя мечта. Я покаталась на лошади. По-моему, это самое прекрасное животное в мире. И сейчас пойду на свидание.